Так, сейчас ехал домой. Что-то у меня выскочила какая-то ошибочка двигателя и опять пропала. Надо глянуть. Есть у меня вот такой вот автосканер. Сейчас подключимся. Посмотрим, есть какие-то ошибки или нет. Вот. Так. Так. Ошибки. Ага. R300. Типа какой-то цилиндр пропадал. Да. Ну, посмотрим, может быть. Свечи недавно менял. Ладно. Так. Четвертый цилиндр, 304, похоже, четвертый цилиндр. Да, пропуск зажигания в четвертом цилиндре. Это получилось у меня на сбросе газа. При сбросе газа выскочила, значит, ошибка, пропуск в четвертом цилиндре. Вот, но потом, это перед поворотом я как раз сбросил. Потом дальше поехала, она пропала, в общем, и нормально. Ну, посмотрю, если что, значит, залезем под капот, будем лечить, проверим свечи, контакты. Вот так. Буду что-нибудь делать, покажу.